Если у вас кашель, недавний или хронический, у меня есть отличное средство. В этом видео я расскажу о домашнем лечении, быстро облегчающем даже стойкий кашель. Это средство эффективно при сухом и влажном кашле, давая отличные результаты. Если вам надоели лекарства и сиропы от кашля, попробуйте это средство. Уверен, вы не разочаруетесь и увидите отличные результаты. Итак, давайте начнем это интересное видео без промедления. Это средство от кашля подходит как взрослым, так и детям. Вам понадобится всего 5 ингредиентов. Все есть на кухне. Вы нужны